Какой бюджет на ремонт объекта вот в нижнем ценовом сегменте? Если берем дешевый сегмент, то я думаю, что около не больше там 13. Со строителями точно можно договориться за 10 точно. Но нужно еще расписать этапы так, чтобы ты деньги забрал сразу. Свои. То есть там есть этапность, расписывается так, что ты на каких-то первых этапах забираешь всю маржу прорабскую. Ты ее забираешь, и из нее ты можешь дальше инвестировать в рекламу, дальше там как-то привлекать, там как-то двигаться, чтобы зарабатывать вот сразу в моменте.